Сегодня был надан очередной дозы депутатов городской рады на занятия в ПТНЕФКУ. У нас, собственно, оппозиция и сказала, что ни один из кредитов, который говорится не будет использован на развитие предприятия. Ваша позиция, Вы знаете, какова позиция? К сожалению, э, слава богу, на части права, потому что как, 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 не в наше отношение, что предприятие. Как раньше брались кредиты? Для чего брали кредиты? Долгосрочные, коммунистические. То есть все досточные кредиты брались для того, чтобы... Урвать, а там я буду. Взять и не отдать. Но, к сожалению, работая с иностранными финансовыми организациями, такие варианты не проходят. Почему? Потому что мониторится четко то поле и те проекты, которые делаются. Потом назначается конституционный корпус, который заставляет не просто напросто, допустим, соглашается не а заставляет выполнять те нормы и требования, которые есть, заставляет проводить аккредитацию проектов по нормам европейского энергетического права и, соответственно, после этого только принимать те или иные технологические решения. Плюс у нас сейчас реальная ситуация в городе, коммунальной отрасли Украины какова? Денег государство не дает и давать не будет, только в лице субсидий и компенсации разных тарифов. А на развитие ну, фактически за последние годы денег почти не выделяется. И не выделяется. То есть, или же городской местный бюджет, который фактически во всех городах сейчас очень натянутый, очень трещащий, очень тяжело пополняемый, и плюс привлеченность. Поэтому мы пошли, не ожидая того, что у нас пойдут техногенные аварийные ситуации, то, что мы покатимся вниз и не сможем надавать основную лицензионную услугу, то есть подачу тепла и горячей воды, мы пошли на то, чтобы привлечь иностранные инвестиции. Долгосрочные и странные сессии. И каждый из этих проектов, ну, может быть, кто-то невнимательно смотрел, там из депутатов, а, но ну, в принципе полное понимание прошли на всех комиссиях, что э, проект является энергопопадом. То есть он окупает сам себя без привлечения внешнего платирования, финансирования внешних денег. Для чего бы этот проект делается? В первую очередь, ну, то, что стабильность, безопасность, надежность, да. Но плюс, э, мы уже последние годы, пошла тенденция, мы гонимся за тарифами, которые гонятся за энергоносителями. То есть, если, условно говоря, суперстабильные наши валюты подорожали в два раза за последние 10 лет, то суперстабильные нарастители подорожали в десятки раз. Будь то электроэнергия, будь то газ. Соответственно, угнаться за этой стоимостью просто нереально. И поэтому мы говорим, для того, чтобы остановить... Э, рост тарифов и социальную нагрузку на население, нужно все-таки э, остановить рост энергетической составляющей и пострадаться кардинально уменьшить. Пускай на 30% газа, на 16%, на 20% электроэнергии, но какие-то цифры должны начать идти вниз. Тогда мы сможем стабилизировать ситуацию с ростом тарифов для населения. Потому что мировой опыт уже четко показал, больше чем 7% в год Человек тариф платить не будет. Мы можем поднять тариф в два раза, три раза, но больше 7% он не заплатит. Пускай он принудительно фискально зажмут, но пускай он заплатит 8%, но не больше. Он физически должен сначала покушать, одеть обувь семью, отправить детей в школу на образование, а потом он заплатит тариф. Возвращаясь к спору и да. развитию предприятия. Каких результатов вы Расскажу. Мы говорим а... Я, Я жду результатов. А Однозначно, результат. что результат. Первое. Проект Невка, между результатом, я его покажу сразу, как только он будет реализуется. Вот столько было электроэнергии потребовалось, столько газа, вот столько потребляем после. Вот столько была составляющая стоимость себестоимости тарифа, вот она стала столько, себестоимости тарифа. Почему? Потому что какой тариф будет назначен в это уже политическое решение не зависит ни от города, ни от меня. А за это все, нам, у нас это полномочия забрать. мы себестоимости тарифа, благодаря тому, что были проведены определенные мероприятия. Вот самое главное показать, вот столько было жалоб людей, вот столько стало жалоб Это самый большой показатель, который невозможно не специфицировать, не обмануть, это сверное людей на, на якостно обманывает так называемое. И то же самое по кредиту. Это достаточно сложный процесс, я думаю, 3-4 года работы плодотворной. Но по тем участкам, которые будут реализовываться, я готов тоже показать абсолютно объективные цифры, то есть зафиксировать показатели сейчас, по усредненному показателю отопительного сезона и показать, что будет через 2 года, через 3 года. То есть готов мониторить это каждый год. В цивілізовані сторонах Швейцарії-Швеції раз погода моніториться услугу комунальну плаваю. Тому що без цього невозможно дати нормальну основу. В тому, що ви даже справу, Да. Хорошо, ви согласны з історією? Ні, ну я до кінця хотів би нагадати, коли говорять, що європейці нас контролюють, згадайте, чому нам зараз не дають кредити МВФ. Ви не виконуємо взяти зобов'язання. І кредит МВФ це ті ж самі кредити, які даються на розвиток, під дефіцит бюджету і так далі. Це раз. Дивіться, перше, ми беремо кредит, за нього будуть сплачувати відсотки і погашені кредити будуть закладені в тарифи. Тобто у людей це в'яжена звинувартість тариф. Я погоджую, що за все в світі треба платити. Коли ми говоримо про 8% від доходу. Сьогодні це говориться сьогодні за приймається 15% від уходу громадян. Вони зможуть сплатити за комунальні послуги. Тобто у нас уже ще є куди. Основною умовою європейських фондів є приведення тарифів до собівартості, до відповідності. Тому це буде підвищення. Але для Житомиряв я хотів би побачити, буде, я задоволений вам программу, тому що умови які? що це має не вирости тарифи, якщо єдине, що ми беремо газ, як стало ціною. Тобто газ електроенергії має бути сталою ціною. Це має означати, що у людей зменшиться потраплення гілокалорій або газу. Це має відбутися зменшення електроенергії, газу. Це буде заміна труб. І скажіть мені, будь ласка, якщо ми коригуємо теплопостачання відкритою форточкою, ви хочете сказати, що це є реформа? Ну, ми, ми сьогодні коригуємо теплопостачання відкритою форточкою. Ми, ніч... ми ніяк не впливає. Тим ніж я хотів би побачити, що взяти окремо цих 3 чи 4 будиночки. Ми повернемо. Люди не будуть платити більше, зменшиться електропотреблення електроенергії, газу і зекономлені гроші дозволять зробити далі. Я тоді визнав, що я просто. Але я думаю, що нічого не відбудеться. Що ми знайдемо багато інших причин, чому тарифи підвищуються, тому що газ потрапляє більше, чому електроенергія менше. Я це ставлю на два роки на конець. Якщо програю, я визнаю задоволення, тому що буде ефективне рішення. Можно подписать для нас роли на камеру?